Всім відомо, що бровари, місто молодості, краси та спорту, та якось не всі броварчани підтримуються аксіому. Саме тому сьогоднішня наша просвітницька розмова присвячена спорту, молодості, красі, та де як це добро можна набрати. Знайомитися, це роман, він інструктор даного залу, буде допомагати нам розібратись, як саме і що правильно почати для того, щоб отримати відмінний результат. А це Дмитро. Привет. Він наш спецрепортер, буде допомагати візуалізувати сам процес. Для новичків є якісь основні вправи, щоб швидко нарості мишечну масу. Да, конечно, есть. Это три основных упражнения. Тяжелые базовые упражнения, в которых задействована вся мышечная система человека, это жим, лежа, присед и становая тяга. Итак, с чего мы начинаем? Это упражнение начинается с того, что мы подходим к стойкам. Берем, получается, штангу себе на спину. снимаем ее со стоя, делаем шаг назад обратно таки делаем спину ровно и удерживаем делаем полный присед, отлично и поднимаемся назад вот демонстрирую демонстрирует выполнение. у нас второе упражнение, да, жим. Что мы делаем? Основная работа в жиме, это значит, мы ложимся под штангу, снимаем ее, плавно опускаем на уровень груди, в нижнюю ее часть, и выжимаем над собой. При этом упор ног должен быть хорошим, ягодицы прикасаются к скамье, и спина немножко прогибается. последнее упражнение, что мы делаем? Значит, в этом упражнении очень важно удерживать спину. Значит, э исходное положение. Мы становимся, прижимаем штангу можно ближе к ногам, наклоняемся вперед и упором в спину поднимаемся, разгибаемся назад. При этом затылок нужно держать ровно, будто бы макушкой тянемся в потолок. Показывай. Сколько должна длиться тренировка для того, чтобы не было истощения и был прогресс? Для начинающих этот момент очень важный. Тренировка должна длиться 30-40 минут, чтобы организм успел восстанавливаться и принимал для себя тяжелые нагрузки. И от этого будет просто. чего водить. За один час можно приблизно из той еще и гнезды протвориться на нормальное спортивное ну, Во-первых, это все зависит еще от генетики. Но, как правило, где-то в большинстве случаев э, парни приобретают форму и подкачиваются за период год-два. Угу. Довольно-таки... Надо без без додатков химических, да. просто на, да. Да. на нормальном питании? Да, на потому что весь результат зависит именно от питания. То в первое, чем вы все врачевали, и потом вправо? Да, да. Режим. Все зависит а, от, да. от режима. Правильное питание, хороший сон и правильное тренировка, конечно. Важно не перетренироваться. Окей, okay, стосовно yeah, хлопцы разъяснили, а я еще для чад основные четыре правы, которые можно использовать как дома, так и в залах, для того, чтобы поддерживать в Это груди, попа, стегна и пресс. Если по поводу девушек. Для груди мы выполняем упражнение под названием «Разводы с гантелями». Это берется небольшой вес и делается количество повторений где-то 12-15. Это упражнение, которое очень хорошо растягивает грудь и приподнимает ее дальше ноги, бедра. Мы можем использовать упражнение, такое, как отягощает спину, называется жим ногами. Это тренажер, мы садимся в него, отжимаем платформу и тем самым у нас прорабатываются именно бедра. Дальше. Пресс. Пресс можно делать как в домашних условиях, так и в самом тренажерном зале. Исходное положение. То есть мы ложимся на спину и делаем скручивание. Одновременно поднимая ноги, можно это делать по очереди. Либо усложнить, одновременно поднимая ноги и руки в комплексе. И упражнение для ягодиц очень хорошее. Это делается с упора на локтях, с пола. Описать его могу так. Мы становимся на локте и на колени. Значит, соответствующие точки упора локти и колени. Одно колено поднимаем вверх, тем же самым удерживаясь все-таки на горизонтальной поверхности. И опускаем его под себя. И так повторяем тоже 15 где-то повторений. Мышца наливается, и вы сами почувствуете, как оно работает. Это специфика тренировок для девчонок, которые хотят схуднуть и просто мати спортивную Для девчонок, которые хотят похудеть, важен высокий темп, интенсивность ракурсов и длительность тренировки. Должна длиться от часа, час-полтора. То есть это включает как силовые упражнения на большое количество повторений, так и кардиоупражнения с быстрым, с быстрым их чередованием и сменой допустим, мы сделали присед, и сразу же делаем ускорение на велосипеде, либо быстро делаем скакал. Угу. То есть такими вправами набрать э, мязи до такой э, массы, еще можно брать участие в Мисс Олимпия, может правильно? Да, это невозможно, совершенно верно. Э, мышцы растут при повторениях 6, 8, до 10 повторений и с тяжелыми весами. Девчонки, как правило, работают с маленькими нагрузками, маленький вес и Количество повторений гораздо выше, 15-20. Места работает на усталость, и она никак не наберет ту форму и объем, который набирают мужчины после тренировок.